Здравствуйте, в эфире Новости 24. Смотрите далее в выпуске. Повышение пенсионного возраста. Госдума приняла в первом чтении соответствующий законопроект. В следующем году россиян ждет несколько мини-отпусков. Минтруд утвердил график выходных и праздничных дней на 2019 год. Быть всегда в курсе событий поможет креативный отдел НТРК Ингушетия. Госдума приняла в первом чтении законопроект о поэтапном повышении пенсионного возраста с 2019 года для мужчин до 65 лет и женщин до 63. Ожидается, что изменение позволит проиндексировать страховые пенсии неработающих пенсионеров минимум на 7%, что более чем в 2 раза превышает уровень прогнозируемой фактической инфляции на конец текущего года. Переход к новым параметрам назначения пенсии планируется начать с января 2019 года и осуществлять в течение длительного переходного периода, который составит 10 лет для мужчин и 16 лет для женщин. Повышение пенсионного возраста не коснется работников, занятых во вредных и опасных условиях труда, многодетных женщин, инвалидов по зрениям и родителей инвалидов с детства, водителей общественного транспорта, летчиков, испытателей и граждан, пострадавших в результате радиационных или техногенных катастроф. Право досрочного выхода на пенсию сохранится для ряда профессий, включая врачей, педагогов и артистов, а также для граждан, работающих на Крайнем Севере и местностях, приравненных к ним. Требования к специальному стажу этих работников не меняются. При этом срок обращения за пенсией для них будет установлен в соответствии с переходным периодом, предусмотренным в законопроекте. Министерство труда составило расписание новогодних и майских каникул на 2019 год. В соответствии с предложенным Минтрудом графиком россиян в январе следующего года ждут 8-дневные каникулы с 1 по 8 января. С учетом 2 последних дней декабря 2018 года общая продолжительность новогодних каникул увеличится до 10 дней. В мае 2019 года россияне получат сразу 2 мини-отпуска. Сначала 5-дневный с 1 по 5 мая, а потом 4-дневный с 9 по 12 мая, между которыми придется на 3 дня вернуться на работу. Кроме того, в будущем году планируются 3-дневные выходные с 8 по 10 марта и со 2 по 4 ноября и традиционный выходной 12 июня. В городе Сунжа по улице Харланова уже больше месяца течет то питьевая вода, то канализационные стоки. С просьбой разобраться в ситуации жители обратились на национальное телевидение. Наша съемочная группа выехала на место. В чем же проблема, расскажет Мадина Пугоева. Ручеек бежит, а люди негодуют. Это сейчас вода напоминает родниковую, а еще пару дней назад по этой улице текли самые настоящие канализационные стоки. Источник неприятной проблемы – вот этот двухэтажный дом. отстойный ям бер яхш бака карир хасун ер отстойники откуда молодых сухош китях. И таких ям здесь целых 4. На вопрос, откуда течет вода, жильцы проблемного дома отвечают: из-под земли. Водопровод, судя по всему, проложили с нарушениями. Вот Цукалхай Ольгиждади, никакого доступа к трубе нету. Забетонировано, пол положили, все. Питьевая вода, смешиваясь с нечистотами, течет по улице Харланова уже больше месяца, заставляя местных жителей испытывать неудобства. К тому же невыносимая вонь оказалась еще и травмоопасной. Вначале от этого запаха полностью более-менее юос. Невозможно. Я с первых дней из июля вообще. Прорыв водопроводной трубы принес немало хлопот и жильцам проблемного дома. Те, кто живут на первом этаже, уже подсчитывают ущерб. Капитальный ремонт в квартирах, видимо, придется делать заново. حل دابتي قال حين دمسولش комнате коридор где спальни маснарш обоиш حين لاحت جيقر أولجي تا حل حيتمود سو قال هرعوخش خالديسقس.
В то время как жители нескольких сельских поселений испытывают острую нехватку питьевой воды, на улице Харланова ее с избытком. Стоит только догадываться, сколько кубов чистой живительной влаги ушло под землю за неполный месяц. Товарищества собственников жилья в этом доме нет и не было и доселе. Ответственными за ремонт водопроводной трубы они считают местную власть, которая, впрочем, вины с себя и не снимает. Этот вопрос они обещают решить в кратчайшие сроки. Да, вот это вот мы устраним. Хорошо. Администрация вот это вот устранит. Мы посмотрим, откуда эта вода течет, что с ней. Хорошо. И мы вот это вот устраним. Вопрос, как именно будут ремонтировать водопроводную линию, проходящую прямо под двухэтажным жилым домом, пока остается открытым. Так или иначе, наша съемочная группа будет следить за развитием событий. На улицу Харланова мы вернемся в ближайшее время. Мадина Пугоева, Хамзат Халухоев, Новости 24. В Министерстве образования Ингушетии продолжается прием документов для трудоустройства краснодипломников. Документы предлагается сдать в отдел профессионального образования при Министерстве. При себе выпускникам необходимо иметь копии диплома и паспорта. Приемный день в пятницу. Напомню, инициатива трудоустройства краснодипломников принадлежит главе республики Юнусбеку Евкурову. Уже несколько лет в рамках этой программы в Ингушетии выпускникам, окончившим вузы с отличием, предоставляются вакансии в различных ведомствах и организациях республики. Телевидение стало неотъемлемой частью жизни современного человека. Наш канал вещает 24 часа в сутки и 7 дней в неделю. Сотрудники НТРК Ингушетия готовят материалы самого разного характера, начиная с выпусков новостей и заканчивая детско-молодежными программами. Но наряду с телевидением в наши дни популярность набирают и интернет-ресурсы, в частности социальные сети. И здесь наш телеканал тоже не отстает от современных стандартов и идет в ногу со временем. Все программы и анонсы сотрудники креативного отдела НТРК выкладывают в социальные сети, держат зрителей в курсе событий. О работе самого креативного отдела национального телеканала сюжет Ирины Цычоевой. Поваленные деревья, снесенные крыши, сильный ветер в некоторых районах республики. Не успели жители региона проснуться, как съемочная группа НТРК Ингушетия подготовила об этом репортаж. А креативный отдел телевидения успел выложить этот новостной сюжет на YouTube. Результат – 1000 просмотров. Недавно мы закинули последствия ураганного ветра, который прошел по республике. Уже посмотрело 4500 человек, и 83,3% именно поставили лайки этому видео, потому что им нравится получать именно быстро, интересно, достоверную информацию. Здесь важна оперативность, ведь загружать видеоматериалы и вести блог в интернете – целое искусство. НТРК Ингушетия сегодня представила свой продукт во всех известных российских и зарубежных соцсетях, таких как Instagram, Facebook, ВКонтакте. Приоритет мы отдаем тем новостям, которые, на наш взгляд, будут важны для жителей нашего региона. Вот, к примеру, сегодня я посчитала нужным, выложить вот такие видео. Сейчас широко очень обсуждается ситуация, инцидент, произошедший с выходцами из Узбекистана. И, естественно, этому посвящено очень много мероприятий, есть комментарии. Этому событию тоже мы посвятили 2 новости. Все группы телеканалов в соцсетях ведет креативный отдел. В него входит несколько подразделений. Они вплотную взаимодействуют и с отделом программного выпуска, который, как только получают интересную информацию, сразу делятся с ними. Особой популярностью среди телезрителей канала пользуется страница НТРК Ингушетия в Инстаграме. 10,9 тысяч подписчиков, более 1000 загруженных материалов. Впрочем, выкладывают на страничку анонсы и будущих передач. Так как большинство людей на сегодняшний день сидят в Инстаграм, эта социальная сеть очень широко популярна, мы, конечно же, стараемся в основном тоже и пополнять именно эту социальную сеть, именно нашу страницу, но мы стараемся быть немножко, отличаться от других страниц, от других пабликов. Мы стараемся не политизировать нашу страницу. Конечно же, там есть и политические новости, много интересного, но судя по комментариям, и судя по просмотрам наших пользователей, наших подписчиков, им важна жизнь за кадром. Пожалуй, больше всего просмотров на канале YouTube, который обновляется интересными передачами. Ежедневно сюда выкладывают как студийные программы, так и новостные репортажи. Об интересе интернет-пользователей можно судить по количеству лайков и подписчиков канала, а их бывает достаточно. В YouTube работать довольно тяжело, потому что политика Google относительно авторских прав очень жестокая, и доказывать постоянно Google, что мы имеем авторские права, что у нас есть лицензионные соглашения на использование той или иной аудиовизуальной продукции, довольно тяжело, но
Мы стараемся, у нас вроде бы это получается. И на сегодняшний день довольно большими темпами подписчики на нас подписываются. Людям интересно, и на сайт заходят, и на каналы наши заходят, и на страницы. Корреспонденты НТРК Ингушетия всегда рассказывают о достижениях региона, о героических людях и о том, что действительно важно знать. Для того, чтобы всегда оставаться в курсе полезной и интересной информации и знать, что происходит в родной Ингушетии, обязательно подписывайтесь на наши странички в социальных сетях. Лина Сычева, Адам Далаков, Новости 24. С 1 августа по 1 сентября в Ингушетии пройдет молодежный конкурс платков искусства против экстремизма. Организаторы Министерства культуры и Государственный музей изобразительных искусств республики. К участию приглашаются творческие люди в возрасте от 14 до 30 лет. На конкурс могут быть предоставлены индивидуальные и коллективные работы, не более 5 соавторов. Подробнее с условиями конкурса можно ознакомиться на официальном сайте Минкультуры Ингушетии. Все информационные выпуски, анонсы наших программ смотрите на официальных страницах в соцсетях Facebook, Instagram, YouTube, Twitter и ВКонтакте. А на этом все. Оставайтесь на канале Ингушетия.